Элли беременная, если это так, то это вообще офигеть, чуметь просто. Так, Сэм и Салли, привет, Новый год! Мы сидим в маленьком кафе на оживленной э, гаванской улице и пьем, пожалуй, лучший эспрессо в моей жизни. Не нужно ничего делать, никто нас не преследует, странно это уйти на покой, хорошо, но странно. Сэм теребит меня, мол, скажи, пусть к нашему приезду забьет холодильник хорошим пьем. Его слова не мои. Его слова не мои. А еще он напомнил мне, что ты проиграл спор, причем нам обоим. Мы не курим уже 12 месяцев, а я, между прочим, на Кубе. Представляешь, как тяжело мне тут, паренькой. Скажи девочкам, что мы их любим. Передай Кэсси. Кэсси. Я не могу, ребят, я сейчас плакать начну. Да мы их любим, передай Кэсси, чтобы достала нарды и подготовилась, я требую реванш. Это концовка, он черт, я только сейчас это осознал. О, блин, на Сэм, на Кубе, это так круто. блин, у меня... яблочко, яблочко. Блин, ну хоть чтобы он черт -то закончился. Только знала, что это произойдет. собаку гавку. <сих> Это было предсказуемо, ну да. Ой, на ну яблоко выкинул в мусорку. Ну ладно. Ну ладно. собака есть она такая хорошая блин, хрень а Фух, блин. перевел над ведьмаком отлично а то есть, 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 есть это меня тоже ждет почему у них такой бардак всегда дома Какие они хорошие? И эти люди еще говорят, что <с> Да, она явно пошла своих родителей. Такой бардак развела у себя в комнате и у них. Просто вещи по квартире валяются. Как это? <с> как такое может быть? Ярик, прости. Я уже не плачу. Все это просто вырвалось. Дина, она такая прикольная девчонка у них получилась. Ой. Альбом. А, который лежал, его взять можно было, да? Сейчас посмотрим. Сейчас полистаем. А, да. <соскоп> <соскоп> Боже, вот это супер! <соскоп> Прости, Салли. Супер вообще. Всем вот такой молодой, молодой. Это самый офигенный конец, который только можно было сделать, ребят. 10 из 10 просто в этой игре. <свес> <свес> Походу, было это. <свес> Не знаю. Может.